Габи, скажи привет. Так, сегодня стрижем когтики нашей гамбури, делаем когтикюр. Но Габи эту процедуру у нас не любит, поэтому мы ее выполним вдвоем, так как наша собака к таким процедурам относится к очень. Находим ноготь с шерсти. Вот ногтик. Нам вот нужно... Он сейчас вот вниз смотрит, как клюет нам нужно сделать ровненько. Много не срезать, потому что у них близко находится, потом будет кровь, и им больно. То есть, ну, срезается вот именно вот этот вот клюв. Ну, как бы, если у вас отросли они сильно, то понятно, что вы больше. Но не под ноль, не под корень. Убирайте вот так вот шерсть и стрижите. ногтики, которые у нас больше отросли, есть которые меньше. Главное не под корень, не под ногти. И вот этот вот ногтик не забывайте, который вот здесь находится, пятый ноготь, его тоже обязательно, потому что им они себе и глазки царапают и не только. Да. В шерсти, запрятан, нет. Нет, обычно но Если вдруг будет кровь, это тоже ничего страшного, вы можете задеть. Так капиллярчики могут рядом выходить. Ну, либо марганцем, либо чем-то кровоостанавливающим, и вот так вот просто это и все. Вот, я сильно... да. вот у вас плюс-минус вот так должны получиться ногтики. Таким углом. Сильно много обстригать тоже не нужно. Ножницы специальные, конечно же, не вашим маникюры. В зоомагазине где-то нужно купить. Пятые пальчики лишь на передних лапках, на задних их нет. Будь-ка мудрительность. Не Быстренько уже чуть-чуть осталось. Мы обычно это делаем где-то раз в месяц, раз в четыре недели, как там по мере отрастания тоже начинают сокать ходить и делаем вот ну, плюс минус вот такие вот куфтики остаются это их естественное. у нас же есть ногтевая пластина так и у собак можно сказать тоже вот такой вот ногтик у нас остается мы не срезаем прям сильно вот так Тоже ногти под стринга. Габина малышка. Все всегда делаем одинаково. Если одной, то и второй. Пупа да? тоже эту процедуру не Давай, очень любит. покажем, приубит. какие ногти были. Но вот, вот такие вот. вот длина. И вот где-то вот этот вот сам. Вот, видно? оп, и все. Не бойтесь, ничего в этом страшного нету. Просто если у вас вот такие же, как вот у нас, неспокойные собачки, то лучше делать это с кем-то, так как они будут дергаться. Можно лишнего срезать. Главное, когда вот этот вот Выстригайте пятый ноготь, убирайте волосы, чтобы вы видели шерсть, точнее, чтобы вы видели и много не срезали. Бубочка умничка, хорошая собака, Бубочка, да? Вкусняшку тут получится. Так, а мы показываем результат. Вот, вот такой вот ногтик у нас остается. Он уже вот этот, который остренький, убранный. И чисто такой глухенький, тупенький такой ноготок, который не будет ни цокать, не мешать, ни вам. Хорошо.